Если посмотреть на организацию детского отдыха летнего, то вроде кажется, такие красивые названия: «Улыбка», «Колосок», «Чистые ключи», «Азов» теперь. А все это лагеря, которые стали сегодня, к сожалению, строчками в сводке информации. Строчки информации о происшествиях, которые произошли с нашими детьми. И получается, что сегодня мы должны говорить о том, что основная задача наша состоит не только в том, чтобы вернуть доверие родителей к лагерям летнего отдыха, но и чтобы просто сделать этот отдых действительно безопасным. Потому что каждый родитель, который отправляет ребенка в детский лагерь, передает его с рук на руки взрослым, ответственным людям, должен рассчитывать на то и быть уверенным в том, что ребенок вернется живым и здоровым. Если говорить о лагере непосредственно Азов, то в лагере нарушения были при открытии лагеря. Они были зафиксированы при проверке Роспотребнадзора, но все эти нарушения не имели катастрофического характера. Они все могли быть устранены, и они были устранены. В лагере имеется пляж, отлично оборудованный, мелководье, песок мелкий, все необходимые технические средства, в том числе и средства оказания первой медицинской помощи и средства спасения. Все это имеется. И отсюда возникает вопрос, зачем надо было ехать на эту экскурсию, а если ехать на экскурсию, то зачем нужно было купаться в запрещенном опасном месте. Помимо этого, есть вопрос организационного порядка, который на самом деле, если не соблюдается, приводит к трагедии. Что касается внезапно налетевшего урагана, туч, ветра, волны, которая пошла с моря, мы это все видели, читали уже в следственных документах и в показаниях очевидцев. Но дело в том, что, предположим, ситуация была следующим образом. Мелкое песчаное место, теплая прозрачная вода, идеальная погода. И тем не менее, при отсутствии места, специально оборудованного для купания, в таком месте купаться тоже запрещено. Поэтому ссылаться на погоду, на внезапно изменившиеся, ухудшившиеся условия, в данном случае совершенно неосновательно. Совершенно. Это никого не избавляет, в том числе от уголовной ответственности. Второй момент. Предположить, что более 60 детей самостоятельно, стихийно, поддавшись какому-то анархическому влечению, рванули в воду, я не могу предположить даже в кошмарном сне. Была команда отдана купаться. Есть об этом доказательства и свидетельства. Поэтому руководитель лагеря, я даже могу вам рассказать, как это все происходило. Не с этого момента, а с того момента, как отправились из школы на поезде в лагерь, как приехали в лагерь, как организовали жизнь свою особняком. Потому что директор лагеря Азов не мог управлять теми, кто приехал из других регионов. Там был лагерь из Перми, лагерь из Екатеринбурга и лагерь из Москвы. Хотя их даже нельзя называть лагерем. Лагерь в лагере не может существовать. Есть единое юридическое лицо, ООО «Малахит», которому принадлежит детский оздоровительный лагерь Азов. А внутри есть делегации, скажем так, или отряды большие. Московские, пермские, екатеринбургские. И говорить о том, что ответственность лежит на руководителе московского лагеря, как говорит директор лагеря Азов, неправильно. В любом случае, соответственно, приказом Министерства образования, который я уже сегодня цитировал, ответственность несет руководитель детского лагеря. Все. Он должен был издать приказ об этой экскурсии, должен был назначить ответственных, заставить их расписаться в книге о том, что они приняли на себя ответственность, и после этого их отпустить. Тогда была бы другая история. А этого ничего не было сделано. Поэтому руководитель московской делегации и постоянно чувствовала себя хозяином и отдала команду купаться. Что касается мест, оборудованных, необорудованных, то позиция МЧС мне понятна. Конечно, они признаны для того, чтобы спасать в экстренной ситуации. Но я спрашивал руководителя МЧС Краснодарского края. Естественно, они прибыли быстро на место происшествия, табличек не увидели. Знают, что табличек таких не хватает катастрофически. Везде опасные места по Азовскому морю. Коварное море, хотя и мелкое. Но тем не менее, констатировать только факт того, что табличек нет, недостаточно. Надо бить в колокол, бить тревогу и говорить: нет этих табличек, поставьте их. Потратьте 2 копейки, нарисуйте и поставьте. А вот когда они уже сообщили о том, что табличек нет, и потребовали поставить, ответственность на главах местных администраций лежит. Они должны это сделать. Что касается регламентов, действительно проблема большая. Но есть и положительный опыт. И не только в детском лагере отдыха «Орленок», где экзамены даже принимают у вожатых. Если не сдал экзамен, тебя не возьмут. Есть Тюменская область, где 22 лагеря. Тюменская область, представьте себе, где море в Тюмени? Нет там никакого моря. Тем не менее, там уровень отдыха и организации отдыха очень высокий. Я проехал по лагерям и посмотрел.
В Орленке некоторые площадки хуже оборудованы, чем в Тюменской области. Они объединяются, 22 лагеря, в ассоциацию лагерей. И весь год ведут подготовку персонала, руководителей лагеря, сами между собой обмениваются опытом, единые стандарты, методические рекомендации разрабатывают, все это есть. То есть есть опыт Москвы, есть опыт Тюменской области, есть опыт Орленка. Почему Министерство образования и науки его не обобщает и не распространяет на все лагеря? Вопрос. Нельзя на самом деле опережать выводы следствия, потому что только следствие сформулирует окончательное обвинение, и тот финальный документ, который будет передан в суд в виде обвинительного заключения по конкретным действиям конкретных лиц. Но тем не менее объективная картина уже, значит, восстановлена, и дети погибли прежде всего от того, что они попали в опасное место, где купаться запрещено. И то, что не погибли больше детей, это чудо, потому что они стали спасать друг друга, бросились взрослые спасать детей, действительно они предприняли все меры для того, чтобы спасаться. Реально угроза нависла над всеми детьми. То есть все были в опасном положении. Там узкая песчаная коса, сразу обрыв 3 метра, хотя и 3 метра не критичная глубина. Но просто это дети, и дети маленькие, 8-летние дети, представьте себе, это крошечные дети, 8 лет. Многие из них плохо умели плавать. И мель, где идет там буквально 50-70 сантиметров, мель, достаточно долго идет коса, а дальше обрыв 3 метра. Если бы их правильно проинструктировали, если бы знали это место, если бы взяли, по крайней мере, с собой средства для обозначения этого купания, веревки, буйки, круги, да если бы просто взрослых, там было порядка 15 человек взрослых, вот так вот встали бы по периметру, организовали такую купальню и запустили бы, как положено, по 10 детей, а не 60 детей сразу. Но есть нормы Санпин, есть написано, не более 10 детей одновременно в воде. Один взрослый стоит в воде с детьми, один на берегу. Был инструктор по плаванию с ними. Был, между прочим, и инструктор по плаванию от лагеря, который поехал с ними вместе. У него единственного был жилет. Но он находился в нескольких сотен метрах от берега. Пока он добежал, уже дети успели утонуть. Есть понимание, кто следил вообще? Вы знаете, я вам скажу про другой факт, который вот никто еще не говорил. Вы знаете, после того, как дети вернулись в лагерь, проверка приехала в лагерь, стали проверять тех, кто находится в изоляторе больничном. Оказалось, что там 2 детей лежит, которые нахлебались воды. А представляете, что такое ребенок, который нахлебался воды, у него в легкие вода попала. Так даже этот факт хотели скрыть. Срочно госпитализировали одного из них. Срочно. Это из спасенных детей. То есть мало того, что дети утонули, они виноваты в этом, руководители и воспитатели, так а еще и скрывали детей, которые, нахлебавшись воды, лежали в изоляторе и могли потом просто пострадать. Потому что их надо правильно лечить, детей, у которых утопление прервано. Это постоянная тяга не соблюдать закон, а потом еще и прятаться от ответственности. Приводит к тому, что дети попадают в страшную, небезопасную ситуацию.